сказал, верующие в меня дела, которые я творю, и он сотворил, даже более того. Вот. Поэтому мне сегодня очень радостно, очень приятно представить наших служителей, которые приехали к нам из Днепропетровска, сестра Светлана Кротова, многие из вас с ней знакомы. Давайте поприветствуем а. Вся слава Господу. Я рада весь всех вас здесь видеть. Скажи себе, что ты пришел на правильное место. Я приехала не одна, я приехала с командой. Встаньте, пожалуйста. Это команда из Днепропетровска. Они служат в такой же силе и могуществе к Божьем, точно так же, как и я. Поэтому вы можете, если вы нуждаетесь в молитве, обращаться не только ко мне, но и к ним. Аминь. Аминь. Присаживайтесь. Прежде чем мы начнем служение, я хочу за вас помолиться. Вы можете сидеть. И если у кого-то из вас существует какая-то прямо сейчас боль или что-то, что вы хотите, чтобы у вас исцелилось, вы одну руку поднимете, а вторую руку просто положите на себя. Не обязательно ложить на больное место. Однажды к нам в город приезжал бенехин Днепропетровск и. На то время у меня очень болели ноги, это были ступни, они болели так сильно, что я не могла больше 20 минут ходить от боли. Я присаживалась на любую поверхность, которая была бордюр, пол, и мне нужно было просто переждать. И вот он, когда приехал к нам в город, он вел служение, наша церковь организовывала, и он сказал, положите руку на больное место. И я не могла, будучи в юбке, вот женщины, представьте, как вот сейчас положить руки на две ступни, это невозможно, правда? Я взяла одну только ступню в руку. Он помолился, через ровно через две недели ступня исцелилась полностью. И я подумала, надо было и вторую взять. Но я поняла, что исцелял, конечно, не бы не хина Бог, и если он это сделал для одной моей ноги, он может это сделать и для второй. И поэтому вторая нога ровно через два месяца тоже исцелилась, без всякого служения. Я уже не молилась за нее, я просто поверила, что Бог сделает это чудо для второй ноги. И вторая нога исцелилась. Так вот, Две вещи из этого я могу для вас вынести. Первое. Нигде в Новом Завете не написано, чтобы вы ложили руки на больное место. Аминь? Аминь. Там сказано ложить руки на больных. Так вот, если вы больные, вы можете руку положить на себя, на любое место, на какое хотите. И Бог исцелит вас, независимо от того, прикоснулась вы к этому к больному месту или нет. Второе. Кроме чуда, есть еще и исцеление. Аминь. И то свидетельство, которое я вам только что рассказывала о себе, это было исцеление. Разницу между первым и вторым я вам еще расскажу. А руку вы поднимите вторую, для того, чтобы я видела, что вы нуждаетесь в молитве. Хорошо? Поэтому одну руку на себя, другую поднимайте, и я буду за вас молиться. Прямо сейчас, во имя Иисуса Христа, я говорю, что я беру власть во имя Иисуса Христа над всяким демоном, над всяким бесом, над всяким диагнозом и над всякой болезнью. И силой Духа Святого и властью Бога Живого я говорю вон во имя Иисуса Христа. Я приказываю всем болезням, всем диагнозам, всяким поломкам исчезнуть во имя Иисуса. Все, что не работает, начать работать во имя Иисуса. Все, что должно исчезнуть, исчезнуть во имя Иисуса Христа. Все, что должно во имя Иисуса выпрямиться, выпрямиться, гнуться, гнуться во имя Иисуса Христа. Я говорю, что прямо сейчас все опухоли, шишки, липомы какие-либо, изменения в органах женских или мужских исчезают во имя Иисуса Христа. Всякая боль в позвоночнике уходит. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Твое присутствие, Твое помазание здесь настолько великое, что они поймут, что Ты можешь служить им даже без рук человеческих. И я благословляю каждого человека. И я говорю, что любой диагноз, который я даже не назвала, он уходит прямо сейчас. Силой Духа Святого я убиваю все вирусы, все палочки во имя Иисуса Христа. И все, что не от Бога. И я говорю, чудо во имя Иисуса Христа. I mean.